Как правительство США увиливает от своих обязательств перед Китаем, придумки якутских разработчиков для улучшения жизни граждан и интервью с создателями робота-уборщика. Это новости IT и главные события недели в сфере высоких технологий. 5-й выпуск. Поехали! Несмотря на заявление своего президента, правительство США не спешит прекращать санкции в отношении китайской компании Huawei. На саммите G20 Дональд Трамп заявил, что так уж и быть, ослабит санкционный поводок на компании с Поднебесной. Но при условии, коснется это только пользовательских товаров. Телекоммуникационное оборудование все так же будет нещадно подвергаться гонениям. И даже пользовательской продукции въезд на территорию штатов воспрещен. То есть комплектующими и программным обеспечением торгуем, а сбытом занимаетесь в другие страны. Америку не ногой. Но несмотря на такое решение, правительство штатов не спешит возобновлять торговые отношения, утверждая, что переговоры не означают заключение нового соглашения. И более того, пытаются оказать давление на окружной суд штатов, в который Huawei подали иск о признании незаконным включения ее в черный список. Власти направили ходатайство об отклонении искового заявления, мотивируя тем, что компания в черном списке и не может обжаловать решение американских властей, пока она в списке, даже если они хотят выйти из этого самого списка. Замкнутый круг капиталистической свободы, по-другому не скажешь. А часть американских IT-компаний махнули на все это дело рукой, да и возобновили предоставление услуг Huawei. Google и Microsoft вернулись в список поддерживаемых ими устройств, часть линеек смартфонов и ноутбуков. Остальные же ждут официальной выдачи лицензии. А российские власти заботятся о том, чтобы пользователи в стране чаще применяли отечественное ПО. В Госдуму внесли законопроект о запрете продажи смартфонов, компьютеров и, внезапно, умных телевизоров без российского программного обеспечения. А те, кто не подчинится, ждут штрафы от 100 тысяч до $500 000 рублей. Мотивируют это тем, что нужно защитить интересы российских интернет-компаний от злоупотреблений со стороны крупных иностранных конкурентов, работающих в сфере информационных технологий. Думаю, вы не раз сталкивались с тем, что, установив себе на компьютер какую-нибудь программу и не сняв в нужный момент малозаметную галку, тут же вылетала целая череда мейл-спутников, Амига, Рамблер, браузеров и прочего, столь необходимого нам всем ПО. И боль вызывала не только то, что удалить его крайне сложно, но и то, что производительность вашего ПК падала как минимум вдвое. Но вот теперь подобная радость ждет нас прямиком из коробки. Так что запаситесь терпением и временем. Отныне тратить его придется не только на активацию и восстановление данных с предыдущего устройства, но и на избавление от недооцененных российских приложений. Ну или использовать их параллельно, наслаждаясь залипаниями, вылетами и синими экранами. Тут на вкус и цвет. А сейчас галопом по Европам пробежимся по другим новостям этой недели. Аналитики назвали основную причину сбоя мессенджера WhatsApp, а также двух социальных сетей Instagram и Facebook в минувшую среду, 3 июля. По их мнению, всему виной стали проблемы с работоспособностью дата-центров. Пользователи же Рунета сразу же объявили, что во всем виноват Роскомнадзор. Но ведомство отшутилось фотографией из фильма «Чапаев» и одноименной фразой «Петька, тащи патроны». Благодаря компьютерному моделированию ученые раскрыли преступление, совершенное 33 тысячи лет назад. Объектом для исследования стал череп, найденный во времена Второй мировой войны. Тогда ученые создали точный макет останков и 70 лет роняли и били их разного рода предметами. И вот в 2К19, используя компьютерную томографию, выяснилось, что первую вмятину Homo sapiens получил от падения с высоты собственного роста, а вторую проделал другой Homo sapiens ударом тупым предметом. Глядя на все это, хочется сказать спасибо полиции, что раскрываемость современных злодеяний занимает не так много времени. Между тем, власти страны определились с концепцией и сроками внедрения электронных паспортов. Россиянам будут выдавать пластиковые карты с чипом, а вместе с ним доступ к защищенному мобильному приложению, где дублируются паспортные данные. Приложение можно устанавливать по желанию, а предполагаемые сроки внедрения следующие. Выдача электронных паспортов с 2020 года, прекращение выдачи бумажных с 2023 и полная замена бумажных паспортов на электронные к 2028 году.
И к новостям региона. Мининновации республики призывает якутян не оставаться в стороне и поучаствовать в создании концепции цифрового будущего Якутии. Ведомство разработало проект госпрограммы. Его развитие на 2020-2024 годы. И любой желающий может принять участие в его обсуждении. Ознакомиться с ним можно на сайте Мининноваций, пройдя по вкладкам «Деятельность», «Общественный контроль», «Общественные обсуждения». Электронный ящик для пожеланий и предложений указан там же. Юные стартаперы Якутска собрались вместе, чтобы придумать полезные приложения. Хакатон «Город в кармане» длился в течение 2 дней. И, получая кейсы, разработчики трудились над тем, чтобы создать программы для широкого круга лиц. Понятное дело, мероприятие не для всех, вход только для разработчиков. Но наш корреспондент Анастасия Кобызева проникла в тыл высоких технологий и разведала, к чему пришли юные умы. Байкшеринг – удобная услуга, которой нет в Якутске, но это лишь вопрос времени. В рамках хакатона юные стартаперы работали над этим приложением. Оно объединит все существующие прокаты двухколесного транспорта в городе. Человек арендует велосипед на одной из станций, а возвращают в любой другой пункт проката. Тот, который на данный момент ближе всего. Услуга удобна не только потребителям, но и арендодателям. Получают новых пользователей, получают безопасность и отчетность. Теперь они могут видеть, сколько они получили, как долго люди едут обычно в среднем. С помощью умного приложения можно решить еще одну большую проблему, которая касается практически каждого. Это разобщенность соседей. Посадить цветы, организовать субботник, поменять лампочку в подъезде. Согласитесь, не каждый готов брать на себя эту ответственность. Мы часто думаем, что решит кто-то другой из жильцов или управляющая компания. Это проблема характерна для всех городов, рассказывает ментор и автор кейса «Внутридомовой коммуникационный сервис» Юлия Гончарова. Хотим создать такой инструмент, который позволил бы людям легко отправлять заявки, например, о возникновении тех или иных проблем в управляющую компанию, а соседям присоединяться к этим заявкам и подтверждать, что проблемы действительно существуют. Александра Васильева – одна из разработчиков этого приложения. Девушка уверяет, что этот продукт оценят по достоинству. Этим приложением будут пользоваться, потому что проблемы подъезда в первую очередь касаются человека, который живет в этом подъезде. Это не проблемы какого-нибудь другого города, даже другого района. Это в первую очередь касается его, и поэтому это будет актуально, люди это будут скачивать. Все эти приложения помогут сделать жизнь в городе лучше, удобнее и проще. И кто, как не молодежь, должны участвовать в подобных хакатонах. Сейчас у ребят есть готовые продукты. Главное, чтобы они развивались и дальше. А это уже задача как самих разработчиков, так и взрослых, тех, кто в них заинтересован. А гостями нашей студии сегодня стали ребята, которые с помощью высоких технологий хотят сделать крупные объекты чище, но без эксплуатации человеческого труда. Знакомьтесь, Николай Потапов и Иван Филиппов, создатели проекта Ведроид. Ребята, привет! Приветствую. Расскажите немного о своем роботе. Ну, если рассказывать про наш робот, это промышленный моющий робот Ведроид, который призван убирать большие пространства и усиливать работу клининговых компаний. То есть это решение для клинингового бизнеса. Это не домашнее устройство, это исключительно промышленный объект. Основным главным преимуществом является то, что он моет без участия человека, а следовательно его работа она стабильная. Он моет 360 дней в году, 24 часа в сутки, если это требуется. А также он эффективнее использует воду. Если сравнивать с аналогами, которые имеются вообще в мире, у нас сейчас 4 основных конкурента. Это 2 робота из Швейцарии, 2 робота из Японии, известных фирм, таких как Cleanfix, Cyberdyne и LG. В принципе, компании уже выпускают и не первый год подобных роботов. Чем ваши роботы отличаются от них и какое преимущество имеют, соответственно? Клининговые компании нас выбирают, потому что мы делаем тот же самый продукт, но в 4 раза дешевле, чем налоги. Средний чек – это 2 миллиона рублей. Мы продаем значительно ниже, и мы продаем через сеть дистрибьюторов. То есть мы развиваем собственную сеть дистрибьюторов по регионам и нашли уже первых партнеров, как на Урале, как в Москве, в Республике Саха-Якутия у нас дома. И сейчас начинаем уже такое полномасштабное продвижение на рынок. А за счет чего удалось достичь такой низкой цены? Ну, во-первых, то, что мы сами разрабатываем полностью инженерную карту. То есть
дизайн сами разрабатываем, да, это проектирование полностью рамы, да, механизмов, исполнительных механизмов проектируем сами, а также проектируем сами электронные компоненты в виде измерительных устройств, да, датчиков, там, материнские платы, системы управления двигателями и так далее. За счет этого очень сильно снижается себестоимость. У нас есть такая небольшая миссия – освободить человечество от рутинного труда. Мыть полы, убирать помещения, не только домашние, но в первую очередь производственные, заводы, склады, аэропорты. Это очень такой глубокий бизнес. Ты так обмолвился по поводу фразы, что вы освобождаете человека от труда, но тем самым вы все-таки освобождаете человека от рабочего места. Эти роботы помогают только усилить работу. Мы не можем сейчас мыть туалеты, маленькие помещения, как вот эта студия. Лестницы, лифты, улицы. Эти устройства, они убирают пока только высокие горизонтальные поверхности. Мы пришли к пониманию, что данный продукт имеет глубоко, как сказать, экспортный потенциал и выход на глобальный рынок. Поэтому мы сейчас активно привлекаем инвесторов, ищем инвесторов, бизнес-ангелов для того, чтобы можно было масштабировать наш локальный, пока локальный, но успех. Нас поддержал еще и местный акселератор, международный акселератор Техгарден казахстанский, и предложили нам вообще открыть завод в Казахстане, то есть получить крупные инвестиции, войти в Казахстан. Но мы-то себя видим как российская компания, поэтому мы больше ориентированы на рынок СНГ и мира. То есть переманить к себе пытались? Да, к себе. Но мы-то их просим к нам в Якутск приезжать. Они приезжали несколько раз в Якутск, заключали контракты. Контрпредложили. Но мы хотим производить здесь, на Дальнем Востоке, поэтому мы пишем сейчас заявку на вступление в ТОСР Кангаласа по строительству завода в городе Якутске и сделать нашу столицей робототехники России. Почему бы и нет, да, Иван? А на сегодня все. Повтор программы вы найдете на YouTube-канале Якутия24, а также в сети Instagram. Не забывайте оставлять свои комментарии. Увидимся ровно через неделю. Всего доброго.